Зрозуміло. Найпростіше питання. Підпалили купу велику сміття в центрі міста або десь біля центру. Які дії влади в цьому випадку? Чи хтось щось діє, чи ні? Чи горить собі, поки всіх отруїть? Це якось пов'язано з децентралізацією? Dann ist der in der Regel 2 Tage später aufgeräumt. Просто чтобы вы понимали, в принципе, эта ситуация на данный момент в Германии невозможна хотя бы потому, что вот эта вот система децентрализации, она как раз таки позволяет всем гражданам непосредственно реагировать на то, что им мешает. То есть в Германии, если лежит какая-то куча мусора, и человеку это мешает, он пойдет сразу же к бургомистру, скажет об этом, и бургомистр уже решит, если это большая даже куча мусора, как вы говорите, может ли его громада сама справиться с этой проблемой, либо же она обратится за помощью в район, но максимум в течение 2 дней этот вопрос должен быть решен. Bei uns in Deutschland zählen die öffentlichen Verwaltungen als Problemlösungseinheiten. Ja, das ist unsere Aufgabe, Problemlöser der Bevölkerung zu sein. В Германии действительно администрации, то есть вот здания тех же бургомистров, тех же советов громад, они считаются для народа и граждане их рассматриваются как место решения вопросов. Der deutsche Bürger ist durch das, dass er so viel Steuern zahlen muss, kommt er auch zu dir und sagt, ich bin Steuerzahler und dann musst du dich auch um meine Aufgaben kümmern. Поскольку в Германии, как я уже сказал, граждане платят очень большие налоги, то каждый гражданин имеет право, и он может прийти к бургомистру и сказать, я налогоплательщик, вот моя проблема, и вы должны ее решить. Durch das, dass unsere Verwaltung dezentral ist, weiß der Bürger auch sehr schnell, wie er an die richtigen Stellen kommt. Благодаря децентрализованной системе власти, у нас каждый граждан знает, куда именно ему нужно обратиться. Der größte Fehler, den ein deutscher Verwaltungsangestellter machen kann, wäre zu sagen, ich bin nicht zuständig. Das wäre ein tödlicher Fehler. И самая большая ошибка для любого управленца в Германии, для любого работника администрации сказать, я за это не отвечаю. Weil wenn er nicht zuständig ist, dann erwartet aber der Bürger, dass er aufgrund seiner Erfahrung seine Anfrage an die richtige Stelle weiterleitet. Потому что в Германии, даже если человек за какой-то вопрос или сферу не отвечает, он просто обязан перенаправить этот вопрос в нужное место. Das habe ich in meinem Berufsleben immer wieder gehabt bei Bürgersprechstunden, dass die Leute mit irgendwelchen Problemen zu mir gekommen sind, die eigentlich nicht in meinem Zuständigkeitsbereich waren. Я не раз сам лично сталкивался с такими вопросами, когда при обсуждениях определенных вопросов, при встречах с гражданами ко мне обращались просто с десятками различных вопросов, которые вообще не находятся в сфере моей ответственности. Wenn es aber Probleme waren, die ich als gerechtfertigt angesehen habe, dann habe ich gesagt, ich leite Ihr Problem beispielsweise an den Landrat weiter oder ich leite Ihr Problem an den Abgeordneten weiter. Und wenn es irgendetwas war, was kein Mensch lösen konnte, dann habe ich auch gesagt, das ist ein Problem, das müssen Sie selbst lösen, weil ich kann nicht Ihre Familie glücklich machen, das können nur Sie. Если были вопросы, которые я понимал, что они действительно справедливы, претензии граждан, то я передавал их дальше либо в тот же районный совет, либо тем же депутатам, либо же, если это касались, это были какие-то личные вопросы, то я говорил людям, что извините, я вашу семью счастливой сделать не могу. Это только в ваших силах. Also dezentrale Verwaltungsstrukturen haben keine Doppelstrukturen. Also in der dezentralen Verwaltung gibt es keine Doppelzuständigkeit, man kann die Zuständigkeiten klar an Personen festmachen. Вот это является преимуществом децентрализованной системы управления, что нет двойных и двойственных структур. То есть каждый человек знает, куда он может обратиться, и это будет целенаправленная помощь. Дійсно, сільські ради, сільські населені пункти стали багатші, заможні жити, соціальна сфера розвивалася. Але моя сільська рада налічує 9 населених пунктів, відстань до найдальшого села 18 кілометрів, в різні сторони 3-5 кілометрів. При об'єднанні 2 тергромад це буде порядка 20-25 населених пунктів, відстань буде зростати в 2-3 рази, порядка 30 кілометрів буде до самого віддаленого населеного пункту. І це перше питання, як буде проходити об'єднання, як тоді управляти територією,
і як буде розвиватися ті самі віддалені села, як можна оказувати там медичну допомогу в випадку пожару і там міліції і далі. І далі, ще одне питання. Як ви вважаєте, доцільність об'єднання сільської ради, тобто де населення там порядка в мене 1400 людей, об'єднання із містом, де населення десь 30-40 тисяч населення, і чи буде тоді в нас, звичайно, всі кошти діляться на сесії, буде об'єднання громади. І буде представляти сільську місцевість там один-два депутата і міську громаду, ну, місто буде представляти там 30 депутатів. Як будуть тоді розпоряджатися кошти? І ще одне питання, яка у вас доступність до кредитної лінії населення? Який відсоток? У нас, щоб взяти кредит тому самому селянину, треба порядка 30-40% відсотків, і це легально. А так більше 50% кредит надається. Дякую. Einwohnerzahl ist doppelt so klein, also Sie müssen 2 mal 2 rechnen, dann kommen Sie etwa auf die deutschen Verhältnisse. Отвечая на ваш первый вопрос, как я вам говорил в начале, вам нужно держать у себя в голове соотношение 1 к 4, поскольку территория Германии в 2 раза меньше территории Украины, но население в 2 раза больше, чем Украина. Also bei uns in Deutschland sind die Entfernungen in diesen neuen Gesamtgemeinden von den weit entferntesten Orten in der Regel nicht weiter als 25 Kilometer. Das ist schon ein sehr weiter Abstand. Also der weiteste Abstand, der so im Durchschnitt entsteht zwischen den einzelnen Dörfern, ist etwa 20 bis 25 Kilometer. Der Regelabstand 5 bis 10 Kilometer. У нас в Германии расстояние между небольшими громадами, то есть между громадами в одной новой объединенной, максимальное расстояние это 20-25 километров, но это больше как исключение. Стандартное же расстояние это 5-10 километров. Um diese Dörfer nicht abzuhängen, gibt es in Deutschland schon sogenannte Bürgerbüros. Das heißt, im ehemaligen Dorfrathaus ist an einem Tag in der Woche auch jemand von der Verwaltung da, sodass die Bürger jedes Dorfes mindestens einmal in der Woche auch ihre Dienstleistung aus der zentralen Gemeinde in ihrem Dorf in Empfang nehmen können. У нас также для того, чтобы не отделять вот эти вот небольшие громады и села действительно всеми услугами, которые требует население, у нас также есть в бывшем том же совете села, да, в сельском совете, у нас есть помещение, которое используется ЦНАПом, при этом там не постоянно сидит работник, а там 1 или 2 раза в неделю, в зависимости от потребностей населения, приезжает из центра новой объединенной громады сотрудник и предоставляет услуги населению на месте, чтобы оно никуда не ездило. Ich würde den Dorfbürgermeistern raten, dass sie auch im Rahmen dieser neu gebildeten Gemeinde dafür sorgen, dass ihre alte Gemeinde, also das kleine Dorf, nicht komplett von der Infrastruktur abgehängt wird. Das darf nicht sein, das wäre schlecht. Поэтому, например, вам, как вот действительно сельскому голове, да, я бы рекомендовал, чтобы при объединении вы учли все эти моменты, озвучили их, чтобы действительно вы не зависели полностью от инфраструктуры нового центра громады. Bei Feuerwehreinsätzen ist es so, dass wir in Deutschland eine zentrale Feuerwehr haben. Also Feuerwehr ist Gemeindeaufgabe, also eine Pflichtaufgabe für die Gemeinde, dass also die zentralen Gemeinden immer eine freiwillige Feuerwehr haben. То, что касается вот, прибытия той же пожарной службы, да, на место пожара, то в Германии для начала нужно объяснить, что пожарные – это ответственность громад. Каждая громада и обязательно ответственность, она обязана у себя иметь пожарную, это должна быть центральная какая-то точка опорная, и, как правило, в Германии эти функции выполняют добровольные пожарные. In Deutschland haben die Feuerwehren auch eine typische deutsche Einrichtung seit dem Mittelalter, eine Freiwilligkeit. Das heißt, in Deutschland müssen die Feuerwehrleute in den Dörfern und in den kleineren Städten freiwillig ihren Dienst machen. Das ist nicht ihr Hauptberuf.
То есть в Германии все эти процессы сложились еще со времен средних веков, как раз вот это вот понимание, что пожарными работают как добровольцы, то есть люди не получают за это никаких денег, это не их основная работа. Deswegen hat man auch in kleinen Dörfern meistens dann eine Feuerwehrpumpe, also so einen Pumpenwagen, sodass im Notfall die freiwillige Feuerwehr des Dorfes schon mal den Brand löschen kann, bis dann die Hauptfeuerwehr einrückt. Поэтому, как правило, даже в самых небольших селах, да, есть вот какая-то небольшая там насосная станция, с помощью которой действительно добровольные пожарные даже в небольшом селе могут начать потушить пожар, пока не прибудут основные силы. Also im Rahmen einer neuen Gemeinde, wenn Sie eine bilden, würde ich Ihnen raten, dass Sie auch auf den Dörfern zumindest eine Grundausstattung für den Notfall bereithalten, sodass bis die richtige Feuerwehr eintrifft, dass man da schon mal mit dem Löschen beginnen kann. Я бы вам посоветовал при объединении в новую громаду, да, большую, действительно продумать этот вариант, чтобы даже в небольших громадах было хотя бы какое-то основное оборудование, чтобы вы могли хотя бы начать тушить тот же пожар до прибытия уже основных сил. Das heißt, in Deutschland die früher eigenständige Dorffeuerwehr ist heute eine Abteilung der neuen größeren Gemeindefeuerwehr. То есть просто чтобы было понятнее, те пожарные станции, которые существовали в громадах в Германии до объединения в одну большую, они сейчас считаются просто отделением новой центральной пожарной. Dann die nächste И Frage. zweite Frage war, Das Problem, das Sie angesprochen haben, ist ein elementares Problem, für das bei jeder Gemeindereform wichtig ist. Второй вопрос, который вы задали, это в принципе элементарная проблема, которая возникает при любой реформе громад в любой стране. In Deutschland war das auch ein Thema und es wurde gelöst, dadurch, dass die kleine Gemeinde mit der Stadt einen sogenannten Eingemeindungsvertrag abgeschlossen hat. В Германии этот вопрос был решен просто подписанием договора, допустим, между сельской небольшой громадой и городской громадой. Был подписан договор, я даже знаю, сейчас у нас тоже есть такие, да, как они называются? Моратории там, или договоры про намерение, да. Die Straßen in der Stadt richtet, dann muss man im selben Verhältnis auch Straßen auf dem Dorf richten. То есть вот в этом договоре об объединении, который подписывает, как правило, глава сельской громады, глава городской громады, четко указывается, что и прописывается, что те инфраструктурные изменения, которые должны происходить в городе, должны в соотношении происходить и в селе. То есть если в городе ремонтируются дороги или делаются новые дороги, то в soотношении к селу это должно происходить так же. Und dann kann man beispielsweise, das haben es auch viele bei uns gemacht, kann man regeln, solange Schüler in einem Dorf oder in meinem Dorf in ausreichender Anzahl vorhanden sind, bleibt diese Dorfschule noch geöffnet. И, например, у нас также в таких договорах было тоже оговорено, что если в нашей сельской школе, да, она будет оставаться открытой, они будут закрываться до того момента, пока будет достаточное количество детей. Wenn die Schülerzahl so weit sinkt, dass die Dorfschule nicht mehr wirtschaftlich ist, dann dürfen meine Kinder aber kostenlos die Schule in der Stadt mitbenutzen. Если же уже количество детей будет недостаточно для того, чтобы содержать эту школу было экономически выгодно, то дети из моего села будут иметь право бесплатно посещать школу в городе. Und wenn man einen solchen Vertrag hat, dann wird das anfängliche Misstrauen doch zu einem Vertrauen. Благодаря вот этим вот договорам первоначальное недоверие между партнерами удается действительно превратить уже в зачатки доверия. Aber normalerweise muss eine Gemeindereform, und so war es in Deutschland, im Laufe der Zeit genauso stabil werden wie eine Ehe. Но в Германии самое важное, как это у нас происходило, что вот реформа громад, она просто должна быть стабильной. Точно так же, как мы говорим о браке, рассуждаем. Ja, weil letztendlich ist ja das Dorf Teil der Stadt. Also das heißt, die Grenzen werden nur noch in den Köpfen vorhanden sein, aber ansonsten ist das Gemeindegebiet bereits vereinigt. По сути, село просто стает действительно частью города, и вот эти вот границы, разграничения, они остаются просто где-то в голове. А по большому счету вы уже себя будете ощущать как одной большой громадой. Aber am Anfang diese Ängste auch abzusichern, haben die Deutschen solche Verträge gemacht, die dann nach 25 Jahren praktisch erledigt waren und dadurch brauchte man sie nicht mehr, weil sie abgearbeitet waren.
Как я уже сказал, у нас заключались вот такие вот договора про объединение, да, и там через 25 лет, в принципе, они уже были просто не нужны, потому что основные пункты были выполнены, и уже все научились просто жить вместе.